Déjà, quand je suis arrivé, j'ai pu visiter la... После своего прилета у меня было время познакомиться с Москвой. Это очень красивый город, симпатичные здания, архитектура. Везде все очень чисто. Этот город мне сразу понравился. Я сразу почувствовал себя комфортно в нем. Прекрасно себя чувствую в Москве. Также хочу поблагодарить всех за теплый прием. Это и сотрудники клуба, и болельщики команды. Спасибо всем за теплые сообщения, которые я получил от болельщиков команды. Всем огромное спасибо. Еще раз хочу повторить, что я очень счастлив быть здесь. Я счастлив, что подписал контракт с Локомотивом. Очень рад, что стал частью этой команды. И уже весь в нетерпении, чтобы скорее выйти на поле и поскорее сыграть за Локо на этом великолепном стадионе. Хочется поскорее познакомиться с моими товарищами по команде. Еще раз всем спасибо за теплый прием. Я игрок середины поля. Могу играть как в опорной зоне, так и выше, ближе к воротам соперника, в более атакующем амплуа. Мне комфортно играть на позиции полузащитника, как оборонительного, так и атакующего плана. И своей игрой в центре поля надеюсь помогать своей новой команде побеждать как можно чаще. Только Локо, только победа.